канале. На календаре по-прежнему 14 мая 2025 года. И мы с вами сегодня посмотрим тему, которую тоже делаю для вас регулярно. Это очень быстро сбываемые расклады, которые 100% произойдут у кого-то из вас в жизни. Стучит, гремит. Это 100% произойдет в считанные дни. Такой расклад мы с вами сегодня будем делать на 4 королев. Ну а кто хочет попасть на личную консультацию, пожалуйста, пишите в личку, в Viber. Если напишите, отвечаю достаточно быстро. Ну и очень скоро я объявлю набор на курсы обучения. Следите за моими вступительными словами, либо говорилочками. Итак, 4 позиции, 4 королевы, все как обычно. Танец шамана в работе, сегодня как-то на нем больше работаю. И давайте посмотрим по первой позиции. Позиция номер 1. Королева мечей, стихия воздуха. Давайте посмотрим. Значимое, незначимое событие, это дело такое. Вот просто с кого считают карты. Это 100% произойдет в считанные дни. Так, а вы... Причина неизвестно, не показали карты, почему. Девоньки мои золотые, кому-то из вас буквально в считанные дни некий мужчина, мне он падает мечевым, совершенно случайно, вот я бы здесь сказала, случайно столкнулись, случайно на вас напал, случайно вас предложили, я уж не знаю, случайно, именно слово случайно хочется сказать, будет предложение, от которого, может быть, в другое время вы совсем бы даже не отказались. Новая работа, девочки, здесь прописана в раскладе. И это заявление, когда... Я, кстати, должна сказать, что место, о котором идет речь, там какая-то... Ну вот знаете, с одной стороны, я бы сказала, человек попал в беду, с другой стороны, может быть, горят какие-то места, горит какое-то место. Здесь вот как будто бы срочно надо, вот так бы я сказала. Настойчиво будет предлагать, вот я бы говорила, убалтывать, да. Если бы мы смотрели на личные отношения, выпало что-то сродни, я бы сказала, укатывает, замолаживает, да. Здесь и о перспективах вам, действительно, здесь работа перспективная, ничего не могу сказать, но вы прям растеряетесь. Вот у меня по карте я растерялась, я не планировала, такой себе вежливый отказ. И вы объясните, почему вы не можете принять эту инициативу, причем даже сказали, немножечко бы позже, да, если бы чуть позже подождать. Вы откажетесь от этого предложения. Что может здесь быть за кадром? Может быть, место, на котором вы работаете, вы не готовы с него уходить. Может быть, если вы даже подали заявление, вам надо отработать, а вам выходить туда надо срочно, да, то есть там вот горящее какое-то место, вот я же говорю, там очень срочно. Вот, поэтому вы прям так и скажете, я бы рада, но есть одно но, да, я не могу принять ваше предложение, я не могу принять вашу инициативу прямо сейчас и приступить к работе, потому что у меня... по срокам, либо по времени, вот если бы позже, чуточку позже, если бы вы могли подождать. Судя по карте, там, видать, надо сразу и ждать не могут. А ну-ка, пожалеете вы, что не пошли на эту работу или нет? Сейчас. Я бы сказала, да, задним числом.
Очень комфортное место, и будете не раз об этом думать. Из-за вашей нерешительности и неготовности. Ну вот как будто бы удачный шанс пропустили, я бы так сказала. Там несостыковка получится. То ли во времени, то ли вот, ну, то ли вы так быстро не можете. Ну вот как-то так показали карты. Но это будет очень-очень скоро у кого-то из вас, девоньки. Как правило, всегда прошу, когда у вас проигрывается в жизни расклад, под любым другим видео, пишите обратную связь. У меня сбылось, я веду статистику и такую тоже на своих каналах. Давайте посмотрим по двоечке, позиция номер 2. Королева жезлов — это у нас стихия огня. Либо вы двоечку выбрали, либо себя жезловой, огненной. Стучит, гремит. Это 100% произойдет в считанные дни. Это, знаете, как помощь в негативном ключе. Сколько ни жди, а оно всегда вот как бы неожиданно, да? И карта возврата. Вообще у меня выпадает на ближайший срок у вас, знаете, как такая меланхолия, вообще ничего не хочется. Ну вот состояние нестояния мне хочется сказать по этой карте, говорю вам честно. Вот как-то тяжело на душе, хочется куда-то в глубокие воды зануриться. Вы буквально вот притягиваете к себе такую безразличие такое, да, вот такую безинициативность какую-то, никаких планов, ничего, вот вы как будто бы зависли в безэмоциональности, мне вот так хотелось бы, наверное, сказать, и в это время, очень скоро, здесь связано что-то с границами, как будто бы открывается ситуация, которой вы давно боитесь. Вот так вот мне хотелось сказать. Давно я этого ждала, давно я этого боялась. Вот так вот хочется говорить. Здесь перемена места жительства, пребывания, здесь перемена, здесь карта границ. Это, знаете, девочки, это очень может быть, когда вы будете буквально в отчаянии, как будто бы кто-то помог и дал пинка под зад. Вот так вот хочется говорить по этому раскладу. Назад домой, да, соскучилась за домом, но это выглядит как утрированно, потому что неготовность, чувствуете себя обиженной, брошенной, чувствуете себя некомфортно, почему-то ищете, кто этому пособил, почему именно вы, почему с вами это происходит. То есть здесь карта, когда помогли откуда-то выпереть, вот так вот хочется, да, вот откуда-то выпереть. Ну, первое, знаете, первое, что мне на ум приходит, это когда, ну, вот сейчас идут, например, такие, молва такая идет, такие толки, да, что где-то закрываются какие-то параграфы или что-то, здесь как назад домой, да, все, закончилось, вот это долгое что-то закончилось, и это ожидаемо для вас, но все равно как неприятная неожиданность. Здесь как к собиранию чемоданов, я бы сказала, вот по этой раскладочке. Ну вот она выглядит именно так. Ну вот как собирание чемоданов. Ребенок еще с вами.
недовольность ситуации. И знаете, потеря перспективы, вот так бы я сказала, потеряна перспектива. То есть я так понимаю, там, где вы пребываете, потеряна перспектива, несмотря на вашу меланхолию, которая показана в раскладе, все равно здесь как бы, видать, на что-то рассчитывали, потому что здесь ресурсность, перспектива, она, недовольство ваше, да, вот как будто бы чего-то не достигли или чего-то не хватает у вас, из-за этого будет происходить вот такая мизансцена. То есть здесь карты показывают потеря развития ситуации в хорошем ключе, во всяком случае. К сожалению, неприятный расклад по второй позиции, девочки мои дорогие, все под Богом ходим, все под ним живем. Здесь как бы для кого-то это карта, которая, ну, может быть, даст возможность морально хотя бы подготовиться, вот как-то так. Позиция номер 3. Королева чаш, стихия воды. Стучит, гремит. Это 100% произойдет в считанные дни. Опаньки. Ну-ка-с. О чем это? Интересно. Мне вообще хочется сказать, что вам где-то кто-то что-то скажет. Напишет, скажет, сообщит. Вот тут как известие это больше проходит. Девоньки, очень редко последние годы, я бы сказала, может быть, просто мало тех заходит, кого эти темы хоть как-то касаются, либо волнуют. Смотрите, есть некий мужчина, я не знаю, в форме он или просто как бы человека мне показывают мечевым, да, мужчиной, то есть может работать как в форме, пребывать в форме, может работать с металлом, может ездить на дальние расстояния, может быть просто воздушные стихии, а может быть карты показывают просто человека, которого, я так понимаю, и вы об этом точно знаете, вот он то ли на привороте, то ли на него что-то делали, магичили. Вот здесь, я бы сказала, агрессивная магия. Я должна сказать, что вам сообщат о барышне, которая непосредственно наводила порчу, давайте так скажем. Приворот, если это приворот, это тоже порча, разновидность порчи, пусть легкий, но все равно хорошего ничего не несет. Здесь я бы говорила абсолютно точно, та, которая ему сделала, вот если говорить так, навела магию, да, вот мне таки хочется сказать, причем она сама не сама делала, она за это платила деньги, и карты такие грязные деньги показывают, карты, низменные деньги, в надежде получить с ним союз при любовном треугольнике. Я могла бы предположить, что вы были парой. Я могла бы предположить, что вы даже, может быть, были его женой, человека, которого показывают. Но вам сообщат о некой особе, которая заказывала что-то на мужчину и расплатилась за свои деньги, расплатилась за свои деяния, вот так бы я сказала. То есть здесь не так о бумеранге, как я бы, наверное, говорила, расплата за содеянное.
какая-то дорога, ехать будет с кем-то из близких. Я не знаю, кто из близких. Здесь точно я не могу сказать, кто именно, не выпали персонажи, да? Их будет 2 человека. Вот эта вот поездка, то ли ехать будут вдвоем, ехать можно на своей машине, можно на такси, можно на поезде, все, что едет по земле. Это не перелет, и это не водное плавание, да, то есть я бы говорила наземный транспорт. Неожиданно пустота. То есть я бы сказала, что здесь 2 гроба. Здесь катастрофа какая-то и 2 гроба. Причем я бы говорила, не запланированная поездка. Вот так вот. То ли в поездку поехали, которая не сильно важна была, то ли, ну вот положено там было быть. Вот всему свое время показывают карты, у каждого свой груз. Расплатись гробами, мне хочется сказать по этому раскладу. Прими свою отработку, прими свое наказание, может быть, да. Взвали на плечи свой груз, вот так вот. Или разгрузись, вот таким вот образом. Но это то, что показали карты по 3-й позиции непосредственно. И карта показывает взаимосвязь, иначе мне бы просто показали женщину, которая, ну, мало ли, куда-то ехала, и вы об этом узнаете. Нет, карты рассказали мне подробненько историю, кто, зачем, что и почему, и за что прилетела, да, я бы сказала, наверное, так, потому что здесь карта возмездия. Каждому по делам, мне хочется сказать, каждому по трудам его, вот так вот воздастся. Вот мне именно так. Всему свое время. Опять-таки, карты временных санкций пошли. Мгновенно и ничего. Вот мгновенно и пустота. Вот так показали карты позицию номер 3. Ну и давайте перейдем к последней, 4-й позиции. Королева Пентаклей – это стихия Земли. Давайте посмотрим. Стучит, гремит. Это 100% произойдет в считанные дни. Так. Судебный процесс, слушание, судебное слушание. Так. Смотрите, я поговорила по этому раскладу, ну, здесь, наверное, кто-то себя узнает, потому что то, что выпало в раскладе, но этот процесс уже, по сути дела, идет, потому что буквально в считанные дни будет вынесен вердикт или протокол составлен какой-то по суду. Судебная работа, да, по судебному иску. Вы очень переживаете за процесс, вы очень переживаете за решение суда, за этот вердикт, здесь оспаривание чего-то. Не показывают карты материальное, или я единственное, что могу сказать по этому поводу, то, за что вы так переживаете, чудесным или не чудесным образом легла для вас, карта легла шикарная, вердикт положительный. Будут даны, единственное, что карты показывают, будут даны рекомендации, как по доброй воле, вот как-то так, либо по решению суда что-то сплотить какому-то мужчину, то есть отдать ему чего-то там, вот что-то сплотить, но сплотить именно финансово. Здесь непонятно, то есть смотрите, если речь идет о жилье, то вы останетесь с жильем и что-то сплатите. Я не знаю, значительная или незначительная, для вас очень хорошая карта. Если на вас, допустим,
на выселение мужчина какой-то подает, например, то вас не выселят, но вы ему что-то, какую-то мзду заплатите, вот какой-то должок, вот что-то здесь такое есть. Вот, по решению суда. Мужчина, который в прошлом, вообще мне карты показывают, знаете вы его давно, мужчина, который в прошлом, тут он либо поднял руку, либо был грандиозный скандал, либо поступил подло относительно вас, в любом вопросе, который только может быть, но четко у него судебное разбирательство это идет под откос, у него не получится выиграть этот суд. Вот здесь карты четко показывают. Выпало. Для него прям отчаяние падает по карте. Да, что-то финансово выплатить мужчине. Что-то финансово выплатить мужчине. И обратите внимание, у него падает, для него это прямо шок. Как самообман, да, он рассчитывал, что все будет хорошо. Может, он оплатил какого-то дорогого адвоката, а дело не выиграется, не в его пользу. Может, еще что-то, но неожиданно у него такое себе, знаете, ну, абсолютно бестолковое мероприятие для него, да, то есть пробел, все. Негативная карта для него, а я рассчитывал на другое. Но здесь действительно, как запланировано, будет какая-то отдача суммы денег. Я просто не знаю, за что конкретно здесь будете судиться, то есть судитесь, и о чем конкретно идет речь. Но карты показывают именно так. Карты показывают именно так. А потери будете бояться вы какой-то, что вы что-то в этом суде потеряете. Но, вы понимаете, вот эта оплата ваша, что-то сплотить этому мужчине, для вас это настолько падает хорошо, как будто бы для вас это самый лучший вариант в сложившейся ситуации. Вот выглядит это приблизительно так. Я не знаю, мне в голову приходит только одна вещь, вот просто, буквально. Вот, ну вот, например, есть там детский дом, там мамы, папы, бабушки, дедушки, и там, например, с тем же братом начали судиться. Ну, одному остается жилье, а другому по оценке, там, допустим, часть какая-то или половина. Но я вам могу сказать, когда что-то ухоженное, это я как пример привожу, конечно же, когда что-то ухоженное, то там хотя бы есть чего делить. А когда бывают дома, извините, там по 10, ну пускай даже по 20, ну пускай даже по 30, пускай тысяч, да, там пускай 30 тысяч долларов, естественно. Ну, я вам могу сказать, один останется хоть при каком-то, но жилье, где можно жить, да, вот реальное жилье, а там уже куда кривая вывезет. А второму сплати половину от этой суммы, что ты за нее купишь, гараж нормальный не купишь. Поэтому, даже сейчас во время войны, ну вот до такой степени, ну я поэтому и говорю, здесь как-то, что вам это просто очень-очень выгодно, как на руку. А то, что боялись потерять, наоборот, вы что-то сплатите и будете этим очень довольны. Вот так показали карты. И это на ближайшее время, мои хорошие. Вот такими получились у нас 4 расклада. На сегодня, пожалуй, все. Говорю вам пока-пока. Скоро свидимся.